На 95-м году жизни 22 июля ушла из жизни Любовь Слабунова, советская, украинская и российская актриса театра и кино, заслуженная артистка России. Людмила Тарасовна родилась 10 июля 1929 года под Харьковом. Она окончила Харьковский театральный институт в 1954 году. Свою актерскую карьеру начала в театрах Донецка и Харькова, Красноярска, Архангельска и Кемерово. В 1961 году она стала актрисой Крымского русского театра. А с 1966 года Владивостокского краевого театра драмы. С 1970 года она работала актрисой Иркутского драмтеатра. У Любови Тарасовны был богатейший сценический репертуар, включающий мировую и русскую классику, а также пьесы современных авторов. Среди ее ролей были такие произведения, как «А поутру они проснулись», «Любовь и голуби», «Живи и помни», «Гроза на дне», «Капитанская дочка», «Поминальная молитва», «Пигмалион», «Три сестры», «Дяди Ваня» и многие другие. Ее экранный дебют состоялся в 1983 году в фильме «Детский сад» режиссера Евтушенко.